Посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Я вижу вещи, которые вы не способны увидеть, и я слышу то, что вы не способны услышать». Он сказал: «Небеса скрипят». Аттат означает «они неистово трясутся». И есть причина тому, что от них идет звук, как будто они неистово трясутся. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Потому что там нет места даже для 4 пальцев. Ни для кого, кроме как для ангела, который был создан в поклоне Аллаху субхану ва тааля. Ангела, который не делает ничего, кроме восхваления». Итак, он описал звуки вибрации. А сейчас я хочу, чтобы вы послушали, как звучит открытый космос. В НАСА есть запись из открытого космоса, которую они сделали 16 лет назад, прямо перед наступлением нового тысячелетия. Данное исследование называлось «Наша Вселенная не молчит». Раньше считалось, что в открытом космосе вы ничего не услышите, кроме движущихся объектов. Послушайте же, как звучит открытый космос. Уважаемые зрители, предвосхищая многочисленные вопросы, поясню. Это не звук в нашем традиционном понимании. Это зарегистрированное приборами радиоизлучение, переведенное затем в формат звуковых волн.